Всем привет, друзья! Машина Renault Logan второго поколения. Появился стук при трогании и торможении. Вот. Искал причину, думал, что же может это быть. Вроде бы все поменял. Рычаги, рулевые наконечники, рулевую тягу. Все пересмотрел. Много форумов перечитал. Также YouTube смотрел ремонты по ремонтам Renault. Все никак не мог выяснить причину. Говорят, то, что может там подрамник не затянутый быть, то, что защита картера тоже может быть не затянута. Решил поменять опору КПП, то есть левую подушку двигателя. Сейчас будем пробовать разбираться. Чтобы добраться нам до крепления, нужно освободить вот эту полку жгута, снять аккумуляторную батарею двумя болтами. Крепится, их снимаем. Но прежде нужно подомкратить саму коробку, снять крепление и заменить. Отворачиваем гайку крепления полки жгута проводов. Она находится, получается, здесь, куда подсоединяется звуковой сигнал. И получается, под самой полкой есть фиксатор жгута. То есть можно пальцем его поддеть там чем-нибудь и вытащить. Так он снимается. Как освободили жгут проводов. Под ней еще такой кронштейн есть. Он сидит на 3 болтах. То есть к лонжерону крепится и к корпусу подставки аккумуляторной батареи. 3 болта откручиваем. И его тоже извлекаем. Одной рукой неудобно. Предварительно сняв защиту двигателя, поднимаем наш двигатель домкратом. Вот на такую нехитрую конструкцию. И все, можно заниматься наверху. Головка на 18. Откручиваю 4 болта крепления нашей опоры. 2 болта к лонжерону. Оттягивая жгут, 2 болта к кронштейну. Еще момент, чтобы снять опору. Вот она. Как говорил ранее, нужно 4 болта открутить. Получается, тут головка на 16 все-таки. Тут головка и по периметру. Чтобы добраться до этого болта, пришлось вот эту подставку жгута тоже открутить, отодвинуть. И 4-й болт очень проблематичный. Трещотка туда не залазила. Пришлось открутить полностью вот этот кронштейн. Все, домкрат отпускаем, подушку вытаскиваем, меняем и собираем в обратной последовательности. Ну все, друзья, установил я подушку. Все собрал в обратной последовательности. Так, все на местах, ничего не забыл. Старая подушка, опора, как ее называют. Ну, немножко она уже износилась, конечно. Осталось проверить, как двигатель будет себя чувствовать при езде. Ну вот, друзья, все собрал. Поехал. Выехал с гаража. Вроде бы все так нормально. Ничего сейчас не стучит. Всем удачи.